Всем привет, дорогие друзья! И сегодня мы с папой и мамой приехали на природу. И мы хотим разжечь костер. Сейчас в лесу очень сыро. И сейчас я вам подскажу, как разжечь костер в дождь. Вот надо набрать вот таких веточек. Это елочка. Видите, здесь живые веточки есть, а здесь внизу неживые. Вот надо неживых набрать, потому что они всегда сухие. Хоть в дождь, хоть в ливень. Вот так они ломаются легко. Вот мы нашли место, где очень много веток. И сейчас мы будем отрывать вот так веточки. Вот мы маленьких веточек набрали, а теперь надо основных веток, которые будут гореть долго. Я нашел вот такие сухие ветки. Вот одна. Вот вторая. Туда их кидаем. Теперь третья. Четвертая. Вот здесь еще есть. Туда кидаем. Теперь еще одна. Отпружинивают очень сильно. Ну вот мы все подготовили. И я хочу вам рассказать, что разжигать костер надо в определенном месте. Где попало, там возле дерева нельзя. Только в строго отведенном месте, где уж вот такое место. И давайте я вам покажу сейчас, как надо раскладывать веточки, чтобы они разгорелись. Сначала мы берем и маленькие веточки раскладываем их снизу. Вот так разложили мы их. А теперь берем большие веточки и их раскладываем вокруг домика. Раскладываем. Вот. Разложили домиком. Сейчас еще две веточки положу. И сюда. Я вам хочу рассказать. Спички будет зажигать папа. Потому что спички детям не игрушки. Вот такой домик. И подзажигать надо снизу, чтобы маленькие веточки загорелись. И они тогда дожгут большие, и разгорится костер. Сейчас будет. Ну вот папа поджег. Костер горит. Разжигается еще маленькие веточки. Вот такие сосисочки мы будем сегодня жарить. Дайте я их буду жарить. Тепло сразу от костра.
мы шампура железная. Вот такие сосисочки у нас получаются. Будем вместе их пробовать. И посмотрим, какие они будут вкусные, я думаю. Сейчас я кушаю наши сосисочки вкусные. Очень вкусные. Ну вот, наша поездка подходит к концу. Поехали мы сюда не зря. Классно получилось, отдохнули. Сейчас я пью чаек. Запиваю сосисочки со шашлычком. Ягодный чаек, вкусный. Поездка удалась. Главное, вы теперь знаете, как разводить костер. Я вам показал, как разводить. Теперь вы будете знать, как с папой разводить костер. Ни в коем случае дети не должны трогать спички, зажигать их самостоятельно, потому что это очень опасно. И разводите костер, пожалуйста, в определенных местах. Всем пока, до новых встреч!